Добрый день, дорогие друзья! Меня зовут Светлана. Сегодня 2 декабря 2020 года. До Нового года осталось меньше месяца, и сейчас я занимаюсь подготовкой к нему. Делаю вот такие ватные игрушки, но сегодня речь пойдет не о них. Для создания еще более новогодней, рождественской, сказочной атмосферы я решила сделать фальш-камин. И хотела бы с вами поделиться, как я буду его делать поэтапно. Для своего камина я приобрела вот такую коробочку из 5-слойного картона. Ее размеры: высота 1 метр, глубина 50 сантиметров и ширина 80 сантиметров. Но мой камин не будет таким широким, 50 сантиметров. Я хотела бы сделать его 17 сантиметров. И поэтому для начала я буду уменьшать боковые части до 17 сантиметров. После этого я буду вырезать топку. Ее размеры составят 46 сантиметров. И буду укреплять с помощью малярного скотча все срезы, сгибы. И в итоге, что получится, я покажу вам дальше. Ну вот, на этом этапе я сделала разметку, расчертила и согнула и вырезала части моего будущего камина. То есть как я это делала. Сейчас картон лежит лицевой стороной вниз. Как я сказала ранее, я не хотела бы делать 50 сантиметров очень широкий камин, глубокий. Мой камин будет 17 сантиметров. И как я делала разметку. То есть вот эти кусочки, которые лежат отдельно, это ширина бывшей коробочки. Как я делала? То есть вот здесь я трижды отложила ширину моего камина 17 сантиметров. Раз, два, три. Вот эти части будут крепиться к задней стенке моего камина. На них я отложила 4 сантиметра дополнительно. Вот это будет будущая топка. Здесь ее боковая стенка, которая будет также крепиться вот этой частью к задней стенке камина. Это лицевая стенка камина. То есть сейчас я покажу вам, сложу и покажу, как это будет выглядеть. То есть вот к этой части будет крепиться задняя стенка. Это будет топочка, и с другой стороны также. Ну вот, теперь я изнутри все сгибы закрепила малярным скотчем. Сейчас я уже буду собирать камин, его портал, и также все сгибы укреплять с внешней стороны малярным скотчем. Ну вот, дорогие друзья, конструкция сейчас уже собрана практически полностью. Я даже уже примерила, у меня был кусок пенопласта с кирпичиками фактурной. Я его использовала раньше для фотофона, для куколок, и вот он пригодился. Вот, естественно, вот эта вот линия разреза между кирпичиками, она будет зашпаклевана потом, это не будет видно, кирпичики будут тонированы. Ну вот, такая конструкция в целом получилась. Столешница не прикреплена. Следующим этапом будет монтаж молдингов. И только после этого будет прикреплена столешница. Но она будет не картонная, скорее всего, это будет фанера или какой-то другой материал. Для того, чтобы конструкция была прочная, для того, чтобы можно было поставить тяжелые вазы. Вот. На сегодня все. Мы отправляемся покупать молдинги, шпаклевку и клей. До новых встреч, дорогие друзья, до второй части моего видео.